Так, здравствуйте, друзья. Прямой эфир начался, и я тоже начну. Приветствую всех на серии прямых эфиров с руководителями соляных пещер, где они рассказывают про свои личные истории. Истории про то, как они пришли на пещерный рынок, как познакомились с услугой, как соляная пещера помогла им, либо их детям избавиться от какой-то проблемы, и после этого они приняли решение помогать другим людям. Также цель проведения этих прямых эфиров заключается еще и в том, чтобы собрать клиентские истории, видеоотзывы, по-другому, еще можно сказать. Потому что, по сути, руководители соляных пещер, они являются клиентами своей услуги. Все мы знаем, что нам нужны клиентские истории, клиентские кейсы, видеоотзывы, и не всегда получается их добыть у наших клиентов, поэтому давайте поможем сами себе. Прямые эфиры смотрим, кто в онлайне, кто в записи, скачиваем, получается видео, кидаем в какое-то самое простое приложение, редактор, допустим, InShot, обрезаем ненужные фрагменты, например, вот то, что я сейчас говорю, и у вас получится очень красивое видео, клиентская история, которую вы сможете кидать в свои соцсети, либо транслировать своим клиентам во время сеанса в соляной пещере. Не у всех, возможно, есть телевизоры, но у многих они есть. И вместо того, чтобы показывать очередную порцию дельфинов или какое-то релаксирующее видео, можете эти кейсы транслировать. Их всего 9 историй будет, у вас получится видеоряд из 9 историй. Поэтому дерзайте. Итак, сегодня у меня на эфире наша коллега Елена Климовская, руководитель соляной пещеры «Умка» в городе Вологда. И Лена расскажет нам свою историю. Тема звучит так. Мой сын прошел 10 сеансов в соляной пещере, перестал кашлять, как прокуренный дед. Я думаю, что у многих пещерников есть такие клиенты, либо были, имеется в виду дети, которые приходили на фоне бронхиальной астмы, либо на фоне бронхита того же самого, Бывает даже, что дети кашляют и без причины, точнее, есть какой-то кашель затяжной, причина, как обычно, неизвестна, ее долго ищут, и слава богу, что ищут, хуже, если не ищут вообще, просто глушат симптомы. И, в общем-то, частая картина, когда детки так вот сильно кашляют, Поэтому, я думаю, эта тема, она актуальна для многих пещерников, поэтому, пожалуйста, скачивайте, опять же, повторюсь, видео и создавайте клиентскую историю. Итак, всем привет, кто присоединяется. Я, наверное, не смогу помахать. Я, кстати, обновила Инстаграм, и у меня машется. Так, не всем почему-то машется. Ладно. Итак, вижу, что Лена у нас на эфире. Лена с личной, странички. Хорошо. Лен, попробуйте кинуть запрос на участие в эфире, либо я сейчас сама попробую вас добавить. И начнем. Так, все, мы присоединились. Лена, здравствуйте. Здравствуйте, Настя. Здравствуйте, коллеги, зрители. Давайте проверим, как слышно, как видно. Все хорошо у меня, по крайней мере. Все, я тоже хорошо вас слышу. Не переживаем, мы в кругу своих. Все, успокаиваемся, выдыхаем. Наша задача максимально искренне рассказать про свою историю. Этого будет вполне достаточно, чтобы стать примером для других, чтобы люди жили осознанной жизнью, как говорится, пришли к этому, потому что не все, я уже 1000 раз тоже об этом говорю, очень многие остаются слепы и глухи всю жизнь, и они не встают на путь осознанности, поэтому мы просто рассказываем, как было у нас. Итак, Лен, сначала представьтесь, я, конечно, за вас это уже вначале сделала, но вам тоже нужно самой представиться, чтобы люди понимали, с кем будем разговаривать. Еще раз здравствуйте все. Я Климовская Елена, владелец, руководитель соляной пещеры «Умка» в городе Вологде. Так, тему я уже анонсировала, звучит так. Мой сын прошел 10 сеансов в соляной пещере, перестал кашлять, как прокуренный дед, Звонко звучит тема, но на самом деле так и есть. Давайте начнем рассказывать вообще, с чего все пошло, как познакомились с услугой, как вообще они узнали, как появилась идея заняться этим бизнесом, с самого начала. Если с самого начала,
Не знаю, с чего начать. Сначала с ребенка, ну или давайте, да. Вот еще полгода назад, в марте, моя профессия, она совершенно была не связана ни с предпринимательством, ни с соляными пещерами. Я по профессии финансист, в последние годы работала аудитором финансовым, то есть как бы, но Вообще не вяжется, пришло, да? да. Но вот в какой-то момент, уже несколько лет, так скажем, я стала чувствовать, что не очень, ну, как бы моя работа не приносит, во-первых, удовольствия, во-вторых, я не видела смысла уже в ней, ну и много таких ряд причин. Как бы я в тот момент уже начинала искать что-то новое для себя. Таргетированная реклама, изучала таргетированную рекламу, СММ, всякие сетевые. Вот мне было уже это интересно, и я как бы потихонечку... Но к пещере я пришла, конечно, через своего сына. То есть раньше началось, то есть как бы проблема меня привела к пещере, узнала я о ней случайно. То есть вначале я хочу рассказать все-таки с самого начала, как и многих пещерников, как видно по прямым эфирам, меня к пещере привело все-таки мои дети, мой ребенок. Ну, если с самого начала, болеть мы начали в полгода. Болеть в полгода, сразу заболели сильно, попали в больницу с, как нам написано было, герпетический фарингит. То есть герпес, который покрыл все горло у ребенка. Вначале я даже не поняла, что это, когда уже он перестал есть и громко кричать. Маленький совсем ребенок. Только потом я, когда он громко кричал, увидела, что там в горле у него там очень... Мы сразу вызвали скорую в больницу, антибиотики. Потом кишечник, все вот с этого момента у нас началось лечение. Лена, а на груди ребенок был или Да. на искусственном? На груди, да? На груди ребенок был. До 1,5 лет я кормила его грудью. Ну, может быть, он еще хуже болел, я не могу сказать, но как бы до 1,5 лет мы кормились. Ну, потом более-менее у нас все устаканилось. Ну, в 10 месяцев у нас на фоне сопелек начался отит. Причем достаточно сильный, ну, не гнойный, как бы нам, как бы гноя не было, но отит с большой температурой мы лечили, но без антибиотиков мы вылечили, хотя у нас температура какое-то время была, но, слава богу, в этот раз прошло. Ну, вот с 9 месяцев где-то до 1,5 лет более-менее, потом у нас 1,5 года большая ангина началась, такая тоже тяжелая, горло большое, и вот уже с того времени у нас начали вот эти небные миндалины увеличиваться в размерах. У кого-то аденоида, у нас небные миндалины прям огромные стали. И вот 1,5 года, год и 8 мы пошли в садик, и вот уже настоящий кошмар, конечно. Как многие мамы, как говорят, с маленькими детьми, мы тоже так же ходили. Первый раз мы проходили 4 дня. Заболели сразу очень сильно, как я говорила уже. Вот я первый раз в жизни увидела сопли у ребенка темно-зеленого цвета. Вот я никогда больше не встречала, но тут было, видимо, такое воспаление, такая инфекция, что они же были аж темно-зеленые. Вот как если листок размять зеленый, вот он вот темный. У нас было такое воспаление, мы болели долго. Ну хорошо, вот у меня была бабушка, и у нас получалось так, что мы поболеем, потом у бабушки, потом начинаем ходить в садик, привыкаем, неделю походим, опять болеем, потом опять бабушке, привыкаем, и так вот у нас, ну, год, может, 2. Серьезных заболеваний уже не было, но в 5 лет у нас начался полинуз. Знала я об этом, когда мой ребенок шел из садика, понюхал одуванчик, и идет, плачет, у него слезы, слюни, сопли, очень сильные, причем такая реакция была. И вот с тех пор, сейчас у меня сыну 16 лет уже, 16 лет, 16 лет, с 5 лет уже с полинозом живем. Каждый год у нас аллерготерапия, лечение, причем каждый год у нас, начиная с весны до осени глубокой, у нас противоаллергенное лечение.
И, соответственно, все вот эти проблемы с носоглоткой, они, конечно же, присутствуют. Гипертрофированные небные миндалины постоянные, ну вот фарингиты. У нас, если он простыл, значит все, горло у нас заболело. Вот этот запах изо рта, постоянно слизь в носоглотке. И как бы я все время думала, столько лекарств, причем вот я еще говорила, мы Респал принимали, и всяких антибиотиков, и чего только не принимали. Если вот сейчас посмотреть, сколько, не знаю, в килограммах, это же кошмар, сколько вот на ребенка, на маленького было вылито, ну как, сколько съедено им лекарств было. Тем более полинос, постоянно эти лекарства, и в нос, и внутрь, и все. Вот. В принципе, что еще могу сказать? Да, вот когда ребенок болел, у меня Дима, конечно, первый год, я очень много сидела на больничных, очень проблемы у меня начались на работе, потому что должность как бы у меня была такая достаточно ответственная, и надо же замещать, а если по 2 недели в месяц на больничном, было какой-то период времени, у нас было весной, отит у нас в течение месяца был 3 раза. 2 раза мы их лечили антибиотиками, а 3-й раз буквально через неделю у нас снова начался отит, причем, ну, я даже не могла понять, от чего. Ну, непроходящее, конечно, насморк, вот этот вот тоже было, мы уж и тогда уже лечили и больницы, и, честно скажу, уже смотрела, искала какие-то БАДы какие-то, и нашла там у своей знакомой какой-то там естественный антибиотик, не знаю, он не он помог, но, слава богу, мы вылечили, но уже на 3-й раз, конечно, было очень страшно, потому что уже не знаешь, если антибиотики при отите нельзя, а отит был достаточно сильный, уже на грани перфорации было, ну, такое вот. Ну, вот еле-еле мы, конечно, вылечили. И, ну, потом у нас тоже отиты часто были, как покупаться. В бассейн мы начали, тоже сразу же закончили, тут же с первым отитом, тут же нам противопоказания. Вот это все у нас, конечно, с детского сада мы принесли. Все пережили, все перестрадали. Про соляную пещеру тогда не знали. Нет, да, поэтому даже не было. Мы как-то ходили в реабилитационный центр, там такая лампочка посередине комнаты стояла, я даже не знала, что это соляная или что-то такое. Ну, может, вернее всего, что тоже было. Но близко ни галотерапия, ни соляная пещера у нас не было. Вот я, конечно, о ней знала, в принципе знала, но это нужно ехать в санаторий куда-то далеко, там где-то, ну, это для нас было, может быть, не очень задумывались, но с ребенком я не ездила. И вот как я узнала о соляной пещере, соляная пещера Умка, она рядом с моим домом находится, и я в очередной раз, поехав на работу, на остановке, на автобусной нашла объявление, что вот соляная пещера Умка, сеансы. Вот сразу скажу, первая моя тогда мысль была моя, наконец-то. Я думала, вот наконец-то хоть что-то появилось такое, что поможет как бы моему сыну и другим детям. Причем у меня такая мысль была, что это вот такое спасение какое-то. То есть, Лена, реклама, получается, на столбах автобусных остановках работает? Ну да, ну когда вот я, например, у меня не было машины, я шла, вот смотрю, на остановке, пока ждешь автобуса, вполне, если тебе интересно, вполне заинтересуют не все. Я думаю, что тоже работает. Я так узнала. Вот. Ну, в тот момент я сразу же нашла их ВКонтакте, сразу соляную пещеру, предложила, в тот момент я еще таргетированной рекламой занималась, предложила им рекламу и тут же сбегала, купила абонемент для сына. Вот. И вот как раз к этому кашлю, который беспокоил меня. Кашель, у нас бронхитов как таковых не было, ни бронхитов, ни астмы, но у него из-за воспаления постоянного горла, миндалин, у него постоянно такой кашель. Я не знаю, похож он, конечно, на прокуренного старика, но у меня всегда представлялось, как он начинал кашлять, мне сразу все так, вот такой вот кашель постоянно был у него. Мы виделись, мы проверялись, ну сказали, ну что у вас там, какое-то раздражение или что-то такое вот. Лечите горло, полечим,
вроде чуть и пройдет, потом опять начинает такое. Там как будто что-то мешает. Угу. И то есть, Дима, получается, и ночью, соответственно, тоже плохой сон, да, у него да, на этом фоне? он ночью проснется, чувствую, что вот этот кашель его беспокоит. Там либо раздражение какое-то, либо что-то мешает, может, возможно, после воспаления вот эти пробки или что-то там, какое-то вот постоянно мешало ему что-то. Вот он все время кашляет. И чем вот такие состояния вы лечили? Ну, местными горло, имудон принимали часто, вот в носоглотку. Как такового вроде заболевания нет. Врачи говорят, все, у вас горло прошло, все чисто. Заболевания как такового нет. Чем лечить? Я вот тоже в тот момент как бы не знала. Промывание, горлополоскание, и все. В принципе, ничего такого. Но, в принципе, ничего и не помогало, потому что горло полоскать, оно, видимо, может, где-то ниже было. Промывать, постоянно брызгать, это тоже сосать леденцы постоянно, это тоже вредно. И как бы так, можно сказать, и жил зиму. Вот у нас он кашлял так, наверное, вот с осени по весну, вот с осени. И в декабре где-то мы пошли в соляную пещеру. То есть примерно 6 месяцев вот так вот, да, он кашлял? Ну да, где-то так и есть, да. Угу. А на качество жизни каким-то образом вообще такой кашель надоедливый влиял? Как это отражалось? Я бы не сказала, что очень влиял. Может быть, на меня это очень влияло, потому что я все время переживала, что он кашляет. Но у него тоже как бы проблема всегда была. Я как бы такого, может быть, сильного нет, но я думаю, на стрессе, может быть, что-то вот такого плана. Подбешивало, да, такое? Да, я думаю, тоже. И у Димки он тоже все время переживал, что за кашель, почему, ну, как бы там, горло у меня опять там чего-то мешает, вот так вот было. Вот. Ну, то есть, получается, этот кашель как бы... Надоедливый, так скажем, да. Надоедливый, да. То есть он как-то, именно вот кашель с полинозом, его врачи не связывали. То есть кашель был у вас и зимой, когда... Полиноз у нас это такая летняя проблема была, постоянная сосание носа, это, в глазах постоянно было слезы, ну вот слезы, на таблетках мы сидели, тут немножко другое. Ну, я не знаю, в тот момент, когда начинался кашель, вот у него вот этот, уже не было полиноза, уже как бы А вот он кашлял, получается, он мог что-то сплюнуть, то есть там какая-то слизь выходила какого-то цвета, да. То есть что-то он сплевывал, да? Я когда-то сплевывал, когда-то нет, вот такое. Но вот слизь, она скапливалась все равно. Всего, что, может, перекрестная аллергия какая-то была. И как бы бывает. Ну, как вариант тоже, да. Я как вариант не исключаю, потому что всех перекрестных там продуктов я исключить не могла. Как бы. Я, да, яблоки исключала, но все равно он ел. Бывает, что где-нибудь, да, как бы любитель, там фруктов очень много. У нас полинос на все практически был. Если я как читала, что если полинос у нас от березы до, как называется, до полыни. До консорной травинки. Травинки, получается, нужно исключать практически всю еду. Там такие фрукты, и масло растительное, и все. И свеклу. Поэтому, да, слизь вполне возможно скапливалась из-за этого. Скапливалась, кашель, такое вот было состояние. Но тем не менее. Я в плане, да, вот опять же, кто нас будет смотреть, чтобы они понимали, что такое кашель, да, ну, понятно, как бы, что здесь подросток, где-то можно и потерпеть, где-то можно и плюнуть, пожить, да, с этим, как говорится, вот, а когда все-таки детки помладше, да, они все-таки 6 месяцев с таким кашлем, это в любом случае напрягает самого ребенка, психика, в конце концов, расшатывается, это все потом ведь может привести к тому, что и цепляется инфекция, да, и потом эти бронхиты развиваться могут, да. Органы дыхания у детей. Самое неприятное было то, что такое чувство, что постоянное воспаление в носоглотке какое-то есть, и запах из носоглотки, изо рта. Вот это, конечно, для подростка особенно неприятно было. Вот. Мы все время полоскали горло, все время смотрели, там горло доставали все из горла, как бы вот это все, и это практически постоянно.
Чуть-чуть поболеет, все опять. Чуть-чуть поболеет, все опять. В носоглотке опять какое-то, что-то там присутствует, какие-то бактерии, так скажем. Да, ну это я вот все хочу вывести на то, что, опять же, тот же спорт, да, для подростка, особенно, ну, мальчишка, да, я думаю, что для многих это важно, заниматься спортом, а не в каждый спорт ты пойдешь с такой болячкой. Может быть, ты-то и хочешь, но тебя не возьмут. Вот, то есть здесь тоже такая проблема может быть. Это опять же к вопросу о том, что вот на развивашки мы детей водим, да, в соляную пещеру как-то вот не водим, но, блин, если ваши дети будут болеть, то вам не будет до развивашек, поэтому на первом месте должно быть здоровье. Ну да, да. Угу. Это я тоже согласна. И вот, значит, 6 месяцев бедный ребенок, бедный подросток Дмитрий мучился. Потом вы увидели рекламное объявление на автобусной остановке про пещеру. Да. Дальше что было? Ну вот рекламное объявление я увидела, сразу связалась, как раз вот в декабре связалась я с ними и сбегала, купила абонемент на 2 абонемента, сразу 2. Тогда как бы вопросов о галогигиене как бы не было, там продавались только абонементы, и я сразу 2 купила. Думала, для себя и для него? Нет, все для него. Все для него. Я думала, мы сходим вот как раз в декабре, потом пойдем где-нибудь в марте-феврале, потом я еще куплю, будем лечить. Я уже настроилась на постоянно. Лен, но вы интуитивно все равно понимали, что 10 сеанс меня обойдется, что нужно продлить потом, да, эффект. Так, и, значит, вы пришли. Да, ну, как бы сын мой самостоятельно уже ходил, он 10 сеансов отходил. И еще сразу хочу ремарочку такую. Да, 3-й сеанс у нас закончился, начались сопли. Я, конечно, сначала очень испугалась, думаю, ну вот, начали ходить и заболели опять. Но сопли такие были, просто как бы течет из носа, ни температура, ничего. И потом я поняла, что это все-таки адаптация была. То есть вот, ну, водичка такая, да, просто? Да, водичка, немножко чувствуется. Вопрос об адаптации, хочу сказать, что в принципе ничего страшного не было, как бы ни воспаления, ничего, ни температуры, все, он как бы отходил к концу, к 10-му сеансу сопли у нас прошли, и что меня очень обрадовало, прошел кашель. Вот после 10 сеансов прошел кашель? Сразу же после 10 прошел кашель. Все, он уже... Это было очень заметно, потому что он кашлял постоянно, кашлял. Вот так вот было постоянно. Здесь все спокойно, ничего, ни кашля, ни раздражений никаких, ничего не было. То есть тютелька в тютельку, вот прям от звонка до звонка 10 сеансов, дверь в пещеру закрывается, Дима делает шаг из нее, 10-й сеанс позади, и кашель прошел. Прям вот так вот четко. Нет, ну не прям вот так. Я, может, когда он ходил в соляную пещеру, очень сильно не отслеживала, на каком этапе начал проходить кашель. Но в какой-то момент... я понимаю, что дальше не надо было. Да. У нас было 10 сеансов, я не собиралась, по крайней мере, ходить. И где вот, может быть, через день, 2, 3 я заметила, что он вообще не кашляет. То есть как бы как такового, что вот 10 сеансов отходила, и я тут же вот слушаю, нет, не кашляет. Я этого не помню, но я заметила, это было очень явно, потому что было кашлял он постоянно, да. Так, ну вот, значит, 10 сеансов, получается, он прошел. Кашель как-то менял какую-то форму, не знаю, интенсивность, может быть, какая-то, ну, как бы слизи больше выходила или меньше, цвет как-то в слизи поменялся. Как-то в этом плане что-то было другое или все как обычно? Как вот в период, когда он ходил в соляную пещеру, у него слизь... То есть вот то, что у него насморк начался, слизи больше у него началось, наверняка она просто была жижа. Вот то, что у него откашливалось, нет, честно скажу, я как бы не проконтролировала этот момент. Но... Ну, просто там все попершило, пореагировал, он так прокашлянулся в очередной момент, заглотнул или выплюнул и дальше пошел, да? Да. А водичку пили в период посещения? Ну, в тот момент... У меня ребенок очень много воды пьет, как бы я не контролировала такого, что, но он пьет больше, чем обычно я, например, принимаю воду. По стакану, утро, день, вечер, по несколько раз. У него такой стоит маленький диффузор, как бы увлажнитель. Я купила специальный увлажнитель, у нас у ребенка всегда стоял прямо на столе.
Делал от уроки, он маленький, наливается несколько, там, стакан воды, и я вот все время у меня зимой у него включено было. Такой диффузор, причем, да, эвкалиптовое масло бывает, наливаю что-то вот такое, капельки несколько, и, в принципе, у нас увлажнение вот в такого плана у него всегда было. То есть, получается, ну, по сути, мы можем говорить, что сработала, ну, только пещера. Ну, да? возможно, да. Получается, да. Так, хорошо, значит, 6 месяцев кашлял, пришли в пещеру, 10 сеансов прошли подряд, кашель ушел. Дальше как разворачивались события? Ну, кашель ушел, мы очень обрадовались. В эту зиму мы не болели, как бы, ну, в это время он и так не очень часто болел, но бывало. А тут вот, ну, горло не болело. Тоже мне очень, как бы, понравилось то, что вот мы в декабре сходили, январь-февраль, у него горло не болело. У него бывает такое, что раз горло заболит, мы даже, ну, без температуры, например, пятницу, субботу, воскресенье посидим дома, все проходит. Ну, таких не было, но здесь вот не было вообще ничего. В марте я собиралась вот снова пойти, но пандемия началась, и еще... Лена, еще можно еще вопрос? А вот получается, значит, в декабре вы вот эти 10 сеансов первые прошли, кашель ушел, январь-февраль ничего не беспокоило, но вы питание ничего не меняли, все как обычно было? Нет, ничего не меняли. То есть, ну, как по-старому жили, так и ничего, как бы, ни изменений никаких не было. Да. Ни в образе жизни. Как было так. Так, значит, потом эта пандемия наступила. Да, мы в 2020 году весной, вот я планировала снова его повезти, думала, что вот еще поленос начнется, как раз надо подготовиться. И позвонила, ну, соляная пещера была уже закрыта. Очень расстроились, ну, что делать, раз пандемия, так мы, как сказать-то. А поленос когда вы ждали? Да, а когда обострение ждали? У нас начинается в середине мая. Вот как начинает цвести? Ну, у нас тогда еще на березу, ну, тогда уже даже, можно сказать, уже было и на березу даже начиналось. Но у нас начиналось обострение где-то середины мая. Вот. То есть ходить я думала уже в марте сходить, потом думала еще в мае сходить, вот как бы так почаще сходить, но уже в марте я не смогла сходить, и вот уже с этого момента, можно сказать, у меня уже даже в тот момент закралась мысль, девочки, не в тот момент, в августе 2020 года пещеру стали продавать. Было объявление, пещеру стали продавать. И уже в тот момент было такое больше послабление, то есть, в принципе, многие пещеры открывались, потихонечку работали, как бы совсем закрывать не то, что смысла не было, но можно было работать. Как бы. Мне жалко, что соляная пещера у нас закрывается, только вроде я обрадовалась, только вроде подумала, что все, можно как бы лечиться, и такая хорошая вещь помогает, ведь много детей сейчас с аллергиями, с ну, заболеваниями, естественно, и думаю, если продадут, еще разберут, так это вообще будет плохо. Ну вот в тот момент у меня закралось, и где-то все в голове немножечко крутилась где-то на подкорке, так скажем, потому что в тот момент не собиралась не уходить с работы, ничего, ну, так вот я все смотрела, мониторила, так скажем, что будет с пещерой. Еще, если возвращаясь, вот мне все в плане аллергии тоже интересно, да? Так, вот к середине мая вы ждали обострения поленоза. Оно случилось? Да. Случилось. Ну как, поленоз, он, естественно, никуда у нас не ушел, он случился, и у нас уже к этому времени всегда готовы таблетки, начинаются таблетки. Но в последний год, вот 2020 год, мы без Назанекса обошлись, слава богу, у нас как-то, особенно вот до 13 лет было больше обострения, такое более проявление. Да, но здесь... Ну вот таблетки мы все время пьем, как у нас получается, с весны до осени. Ну, можно говорить о такой проблеме, да, как медикаментозная зависимость. Да. Это да, сплошь и рядом.
Так, хорошо, значит, к концу лета стали уже в голове крутить мысль, а почему бы и да, да? И Больше у меня когда была все-таки... мысль, очень жаль, что она закроется. Ага, да, да. Вот. Ну, как бы в тот момент у меня уже были мысли о своей работе, что как бы она мне уже, ну, как профессиональное, может быть, выгорание какое-то, что-то хотелось новое. Что новое, я финансист, идти куда-то снова в финансы было вообще неинтересно мне, как бы аудитором. Выгорела я в тот момент, наверное, вот такое состояние у меня было. Вот. Чего-то хотелось другого. И вот к марту 2021 года, я как-то уже, видимо, собралась мыслями об уходе и искала новую сферу деятельности, что-то такое. И позвонила вот бывшим владельцам, позвонила соляной пещеры. Они сказали, что они в марте последний месяц ее держат и разбирают. Вот это А у было вас на носу обострение? А у меня на носу, да, обострение. И тут вот, видимо, у меня как бы все сработало, все сошлось воедино. Я уволилась с работы, купила эту соляную пещеру, оформила ИП. И в апреле, вот 16 апреля у меня был, 15, наверное, апреля был первый рабочий день. Так, по поводу кашля тоже, да, еще пока далеко не ушли. Кашель-то возвращался к сыну? Да. Возвращался. А в какой момент вернулся? Ну, у него периодически, так скажем, не то чтобы постоянно. Например, горло поболело, мы посидели там, он сколько-то посидел, потом у него начинается вот такой кашель. Больше похоже на, когда что-то мешает в горле, что-то там, слизь какая-то, гипертрофия небных миндалин, причем дальше у него там воспаление бывает, и вот такое покашливание, откашляет, выплюнет, да, такое. А исследования это проводили у врача? Может быть, там какие-то, тот же полип, допустим? К врачам, естественно, все время обращались и рассказывали про кашель, и как бы это все, ну... Ничего не находили, все чисто, все хорошо, да? Ясно. Ну, опять же, да, здесь мы можем, очень хороший показательный пример того, что если не заниматься профилактикой, да, поддержанием оздоровительного эффекта, не ходить в соляную пещеру, пусть там не постоянно курсами, я тоже всегда говорю, нет возможности, да, в плане денег, там, я не знаю, в плане графика, много детей, много работы, много кружков и куча всего прочего, хотя бы 2 раза в неделю на постоянной основе, там, не знаю, месяцами ходить надо все равно, поддерживать. Это тоже будет прок от этого результат. То есть здесь мы видим, да, что человек не ходил, не поддерживал, ну, обстоятельства, понятно, да, и, соответственно, случился кашель. Ну, проблема возникла вновь. Вот я и хочу сказать, если бы мы в детстве маленькие еще, когда начали вот ходить, допустим, даже в детский сад, если бы была пещера, если бы мы ходили, возможно, таких осложнений, вот этих простудных заболеваний не было бы. Вот отиты, вот эти же танзелит, вот этот, небные миндалины, вот эти увеличенные, которые, в принципе, качество жизни... Но это все как последствия. Снижает качество жизни, они постоянно воспаления там происходят, постоянно вот это уже как наша болезнь, вот это уже надолго, да, как бы можно было их, ну, как бы, они не были такими большими, чтобы их вырезать, как аденоиды вырезают, но проблема, вот уже 16 лет ребенка, а проблема осталась, хотя ее можно было бы держать. Можно было бы обойтись просто простудными заболеваниями, да, ОРЗ прошло, там немножко там, да, сопельки потекли, выздоровели, пошли в садик, но без осложнений. Вот, о чем мы постоянно говорим, что соляная пещера не волшебная таблетка. Ну нет волшебных таблеток вообще, и в аптеке вы такую волшебную таблетку не найдете. Но во всяком случае пещера помогает не уходить в хронику, не помогает не уходить в какие-то острые, тяжелые, такие долгоиграющие состояния. Опять же, вот тот же отит, да, все-таки отит, как правило, в основном, это продолжение каких-то проблем в носоглотке. Да? Главное заблаговременно все это убрать, почистить, как говорится, вылечить, чтобы отита не было. Те же самые вот тоже, да, миндалины, аденоиды, это тоже все-таки последствия. Это последствия, да.
да, укреплять иммунитет и, на самом деле, Лена правильно сказала, переболеть, ребенок в любом случае всегда будет болеть, это есть тренировка иммунитета, по-другому как бы мы иммунитет-то никак и не приобретем, да, мы должны знакомиться с вирусами, с бактериями, но другой разговор, когда это закончится все, да, долго будет продолжаться или... Как сложно, да, как это будет да, тяжело. Да. Вот у Лены пещеры не было у ребенка, да, поэтому вот все и уходило в такие вот состояния тяжелые и хронические, можно так сказать. Так, хорошо, значит, и вот вы в апреле, значит, стали работать, запустились, ребенок, ну, как Дима, да, не знаю, ребенком вообще можно его назвать уже, нет? Начал ходить. Ребенка уже трудно назвать, потому что затащить в соляную пещеру его уже достаточно трудно, но с боем как бы я его все равно заставляла всегда ходить. И вот как я открыла ее, он всегда в свободный час, ну и не в свободный бывает, всегда приходил, да. Как бы сказать про полинос, мне кажется, он перенес в этом году, вот его легче. Хотя летом у нас были перерывы, потому что он уезжал как бы к бабушкам, в деревню, в городе он не был. Но вот такого, например, целый месяц в июле, целый месяц он уже не принимал таблетки, у него уже не было такой как бы реакции на траву, ну, на цветение. И осенью уже он намного раньше закончил принимать таблетки. То есть вот такого проявления полиноза сильного, как было раньше, уже нет. Так, значит, получается, здесь у нас результат какой? Это снижение медикаментозной нагрузки, да, то есть какие-то препараты уже не принимались и какие-то периоды были свободными. И, получается, не было таких вот острых состояний, да? То есть как-то полегче прошло. Полегче. Как бы, во-первых, ну, в тот момент, когда мы принимаем таблетки, вообще у него он спокойно был. Но он даже когда не принимал, немножко, может быть, насморка чуть-чуть. Но когда вот раньше было, его нос, я не знаю, как, я говорю, тебе, Димка, нос будет картошкой, потому что он вот так его все время читал. Он же при полинозе не только насморк, еще зуд, глаза зудят, зудит. Вот это вот состояние, которое очень мешает. Не сколько насморк мешает, сколько мешает вот это вот зуд вот этот. Не заметила, чтобы он чесал, потому что ну, так немножко было, может быть, больше проявлялось чихание. Иногда он просто чихал и все. Ничего не было. Так, а кашель, получается, значит, с полинозом понятно, а вот этот вот кашель, он не появлялся больше? Ну, как вот в этот вот период, допустим, как вы начали ходить с весны и по сегодняшний день? Когда появляется, иногда горло у него все равно еще бывает. Вот осенью, например, пошел в школу сейчас, немножко заболело опять горло. Сейчас вот после горла немножко вот такое есть опять покашливание, но я думаю, оно быстро пройдет. Сейчас как бы мы снова походим и пройдет. Так, ну, значит, получается, чтобы поддерживать эффект, да, в соляную пещеру Дима ходит, там несколько раз в неделю получается у него ходить? Ну да. Постоянно, конечно, не получается, но раз-два раза, ну, около два раза бывает, даже 3 раза приходит. Да. Ну, это я к тому, чтобы люди понимали, да, что поддерживать эффект нужно раза 2 в неделю ходить точно. Вот, ну и, значит, если мы с предыдущими моими гостями говорили о том, что, в принципе, здесь должен работать комплекс мер, это и пещера, и вода, и активный образ жизни, и питание, да, то здесь, ну, получается, воду пьет, да, я думаю, что активный образ жизни, ну, в принципе, подростки, они все такие активные на движе, как обычно, ну, и про питание здесь такой вопрос подвешенный, да, то есть кушает все, особо себя не ограничивает, на диете не сидит. Как бы я не скажу, у нас, в принципе, в семье сладкое ест только папа. У нас, когда папа приезжает из командировки, всегда ругаются, что у нас сладкого нет. Что вот приезжаю, все, у вас, я не покупаю. Допустим, вот когда мы с сыном одни, допустим, без папы, то у нас сладкого вообще нет. Как бы он даже не любит сладкое. Что мне нравится, очень хорошо, что он как бы его не любит. Вот в плане сладкого так, в принципе, обычная еда такого вот сильно
правильное питание как бы я не придерживаюсь, но сбалансировано достаточно, в принципе. Ну, овощи, фрукты на столе есть? Да. Да, вот. Ну, это опять же, да, вот если нас будут, не если, я надеюсь, нас будут смотреть опять же молодые родители, и пусть даже не молодые, да, но просто люди, вот, Ну, да. чтобы правильное понимание было, да, опять же, в соляной пещере клин светом не сошелся, воду пьем и за питанием, Да, конечно же, следим. Да, минимизация сахара в том числе, потому что, ну, как бы здесь уже все про это говорят, что сахар нужно контролировать, конечно. Сахар это да. Угу. Такой еще тоже момент, ну, на подумать, да, и вообще поразмышлять. Лен, как вы думаете, ребенок, получается, когда, ну, вот полинос, да, кашель, эти, опять же, вот эти 6 месяцев, непроходящий кашель, ведь и сейчас этого нет, да, получается тогда, как будто бы вот что-то он, ну, терял, да, что-то вот он не мог взять от жизни, да, опять же, ну, вот мы про качество, в принципе, поговорили, что оно страдает, а сейчас какие плюсы от того, что вот этого кашля нет, что вот он 6 месяцев его не мучает, что лето поспокойнее прошло, может, он стал больше себе позволять, чем раньше, потому что здоровее себя чувствует. Ну, в Есть этом такое плане, отличие? конечно, нет, но вот, например, как с точки зрения того же подростка, например, тот же вот этот запах постоянный, как бы, ведь все равно в носоглотке, если было, у него горло постоянно болело, носоглотки и воспаление, сейчас и как бы я замечаю, что как такового запаха нет, это ведь тоже очень много значит. Конечно. Ведь молодые люди, да любой человек, причем молодые люди, когда неприятный запах изо рта чувствуется при воспалении или что-то, так это неприятно, уже лучше. То есть вероятнее общение, может быть, и уверенность в себе у любого человека лучше. Ну, как такового, вот что позволять, так как такового ограничения, конечно, не было у нас. Я бы не сказала, что очень сильно изменилось в этом жизни. Ну, по крайней мере, то, что мы стали меньше таблеток есть, и это очень хорошо. И полинос, да, ведь он все равно лето на дворе, а ребенку лишний раз выйти на улицу не очень как бы хочется, потому что знают, что вот если жарко, дождик не прошел, это значит, что он придет весь в слезах, соплях и чихая. И... Ну, теперь как бы Хана, это короче может быть. говоря, да. Да. Ну, я думаю, для подростка приобрести уверенность это очень ценно, очень много, потому что подросток это будущий взрослый человек, и не хотелось бы, чтобы он нес, тащил, можно сказать так, в свою взрослую жизнь какие-то комплексы, да, зачем? Вот. Поэтому, друзья мои, опять же, обращаем внимание, вот вроде казалось бы, ну, соляная пещера, ну, во дворе вот есть, ну, 10 сеансов, ну, там, но это же такая огромная инвестиция, да, вот сейчас к мамам, к папам мы обращаемся с Леной, это огромная инвестиция, огромный вклад в жизнь, в качественную жизнь вашего ребенка, ведь он когда-то станет взрослым, и он скажет вам спасибо, мама, спасибо, что я ходил на спорт, что я общался, был раскрепощенным молодым человеком, что семью создал там, и все хорошо у меня, что запах изо рта, извините, да, уж если мы так говорим, но это жизнь, да, не помешало там мне с девчонкой познакомиться, с которой там у меня такая семья, а вот если бы у меня этого всего не было, то какую бы я жизнь вот прожил? Ну, вот это же все влияет, то есть соляная пещера такие на самом деле глобальные вещи решает. Да. Так вот, если задуматься, да, да. Надо, кстати, об этом чаще писать, вот, потому что, ну, вот об этой стороне вопроса мы практически не пишем. Вот, надо все-таки это освещать, что это прям вообще, да. Как мы судьбами людей-то распоряжаемся в своих соляных пещерах. Вот, вектор задаем. Я еще хотела, да, сказать, когда у меня ходил Дима в соляную пещеру весной, это подростковые прыщи, акне, или как называется, вот, достаточно, уже вроде 16 лет, но у него еще как бы достаточно часто высыпания бывают, особенно летом. Летом, естественно, парень не всегда умыться хочется. Ну да, тут в том числе. И поэтому, и в принципе, вот соляная пещера как бы стало чувствоваться, что в любом, что она подсушивает их, и, в принципе, кожа становится чище. Вот стало, по крайней мере, сейчас я, да, связывать это с гормональной перестройкой уже завершившейся или соляной, но, мне кажется, соляная пещера достаточно тоже хорошо помогла это.
в этом. Не-не, соляная пещера тоже на кожу Да. хорошо действует. Мы же, да, и в сообществе это уже обсуждали не один раз. Я по себе тоже знаю, что у меня вообще проблем с кожей, не то, что там с простудными, и с кожей, когда вот 5 лет мы в пещере работали, там так или иначе постоянно бывали, вообще не было и ногти крепкие, и там высыпаний каких-то, ничего нету вообще на лице. Кожа абсолютно чистенькая. Вот. Ну что, я думаю, что мы так прям сегодня плодотворно поговорили, Лена. Вы все, что хотели, сказали? Вроде все. Да, вот, да. Так, ну что, давайте там мы подведем такой небольшой итог. Значит, получается, ну, Ленин сын в соляную пещеру пришел уже в подростковом возрасте, когда ему было 16 лет, да? Сейчас, кстати, сколько? Ему сейчас 16, ну, 16. Где-то в 15 получается, 15. Да. Да. Вот, ну, Лена рассказала, что... 14. 14, вот. Ну, я не скажу, что 14 лет было потеряно, нет, конечно, и слава богу, что вы не принесли с детства ту же астму, например, да, вы писали о том, что от этого, да, ну, получилось вот оградиться. Я очень всегда боялась, что будет астма, но, слава богу, у нас как бы отвело. Ну, тоже таблетки, это все нагрузка медикаментозная. Да. Вот, ребенок, получается, болел, и здесь, конечно, минус того, что пещера тогда на пути Лениным не встретилась, то, что все-таки были моменты, когда уходили и в хронику, да, и в какие-то тяжелые состояния, те же отиты, те же гнойные вот ангины, да, если я правильно поняла, те же постоянные сопли, да, антибиотики, в общем, ну, этого всего можно было избежать, если бы ходили в соляную пещеру. Вот, но, тем не менее, пещера пришла в жизнь семьи Елены, и Дима стал ходить, и во всяком случае первое, что пещера сделала, это избавила его от кашля, который 6 месяцев не проходил и мучил ребенка и семью, потому что когда все мы живем в одной квартире, да, в одном доме, то это кашляет, то мучаются все. Вот. И недосып, мы тоже про это не поговорили, и плохой сон и так далее. Кашель, получается, прошел, потом был перерыв, да, пещера там, в которую ходили, закрылась, да, и перерыв, конечно же, что? Не ходим в пещеру, не поддерживаем эффект, соответственно, и обострение полиноза случилось, да, и кашель нет-нет, но появлялся, да. Вот, как только начали ходить в соляную пещеру, то есть это курсы, поддержка, опять же, и это лето показало, что полиноз немножечко, ну, менее беспокоил, да, ребенка, вот, и вот этого кашля, который длится по 6 месяцев, уже нет. Да. По сути, годами ходить для эффекта не нужно, друзья мои, не нужно. Ленин пример очень хорошо показывает, что достаточно даже 10 сеансов, чтобы начать и от какой-то симптоматики избавиться. Вот. Ну, чтобы если начать, познакомить организм с методикой. Да. Если мы говорим о каком-то долгосроке, да, долгосрочная какая-то цель, там, перспектива, то, конечно, здесь возьмите нацел на регулярное посещение месяцами, годами, это здоровый образ жизни, но если прям нужно здесь и сейчас, да, и перед вами выбор в аптеку, там, деньги нести, там, эти химидозные препараты покупать, либо какой-то естественный способ, да, оздоровления в виде соляной пещеры, то, пожалуйста, сделайте правильный выбор. Вы же осознанные люди, да? Вот. Так, ну что, тогда будем заканчивать на этой положительной ноте. Лена, спасибо большое, что пришли, что поделились, что были искренны. Да. Вам тоже даю рекомендацию, обязательно все вот эти вот эфиры скачивайте, редактируйте там какую-то, может быть, лишнюю. Да, ну, не скажу, что болтовню, но, в общем, этот вот весь разговор можно убирать, все это потом монтировать, и эти видеоотзывы, видеонарезки можно кидать в свои соцсети или сделать видеоряд, транслировать во время сеансов в соляной пещере. И, друзья мои, напомню, что серия прямых эфиров с руководителями соляной пещеры на качества Липина Про СП, потому что здесь немаловажно еще и то, что пещеры все соблюдают стандарты работы. Вот. Не все пещеры эффективны, вот, потому что параметры качества не всеми пещерниками соблюдаются, на это тоже стоит обращать внимание. Поэтому, если вы хотите быть в нашей команде, то, пожалуйста, в директ мне пишите, запрашивайте условия вступления. Все, друзья мои, до новых встреч, до новых личных историй. Да, завтра личная история с Ириной Соломиной в 10 часов. Все, Лена, спасибо большое, что были, будем на связи. До свидания. Давайте, пока-пока.